день. Я хотела снять видеоролик под яблони, но налетел дождь, и вот я спряталась на веранде. Здесь, конечно, не так интересно, но зато нет комаров. Картина сзади меня — коляда. Я ее поставила ради того, чтобы украсить кадр. И вообще мое присутствие на YouTube, смысл присутствия, рекламировать свои работы, свои картины, чтобы найти покупателя. А покупатель сейчас редок. Картина стала еще большей роскошью, чем раньше. На мне пиджак Pitchfork, но я думаю, что еще мало на нем заплаток, нужно еще больше. Я думаю, что нужно посвятить целый видеоролик своей одежде в заплатках. В картине коляда деревянная, церковка. Очень люблю я деревянные церкви. Пожалуй, в такой бы я сама ходила. Эту церковь я подсмотрела у художника Стажарова. Но церковь для меня очень далека. Лев Николаевич Толстой говорил, что чем дальше от церкви, тем ближе к Богу. Я с ним полностью согласна. Вчера, а вернее сегодня до 3 часов я сидела со своей хорошо знакомой, не сказать, что подругой, дачницей, которая работает психологом на дому. К ней приходят всякого рода блаженные, вроде меня, и она их лечит. Мне она диагностировала социофобию. Правильнее звучит социофобия. Мне больше нравится фобия. Якобы я боюсь камеры, но это верно, когда включается камера, у меня начинают трястись руки, ноги и сводит рот. Рот сам по себе говорит. Я его не чувствую. Как это лечится, не знаю. Но до 3 часов ночи мы говорили с ней о жизни, о счастье, о возрасте. Что такое счастье? Счастье, Конфуций говорил, когда ничего не болит, сыт и есть крыша над головой. Тогда ты счастлив. Эпикур говорил, что счастье в мелочах. Что он принимал за мелочи, я не знаю. По своему разумению, мне кажется, что счастье — это очень мимолетное чувство. Оно длится не более 5-10 минут. Так какое-то блаженство, невыносимое чувство счастья и радости спускается сверху, а потом куда-то исчезает и надолго.
Проходят годы и годы, потом эти 5 минут вдруг снова возвратятся. А может и нет. Но есть подобие счастья, почти счастье. Когда картина очень удачная, отходишь от нее, и такой мандраж по всему телу, ощущение радости и счастья. В общем, счастье, понятие у каждого свое, как и понятие правды, истины. У каждого своя правда, своя истина. Если бы истина была одна, то не было бы споров, не было бы войн, не было бы столь разных комментариев в интернете. А то один пишет хвалебные слова, другому противно. Один любит, другой ненавидит. Говорили долго о возрасте. А что о нем говорить? Если ты хочешь долго жить, ты переживешь, познаешь, что такое старость. Если же не хочешь знать, что такое старость, умри молодым. Но старость у всех разная. Кто-то очень даже красиво стареет, особенно мужчины. А я восхищаюсь до сих пор Майей Плисецкой. Она до 90 лет была девушкой. Тонкая, возвышенная, воодушевленная. Красивая, воздушная, слегка отстраненная от мира простых людей, от суеты людской, какая-то загадочная. Очень она мне нравится, Майя Плисецкая. Ну, общество влияет. Или не общество, а образ жизни. Например, если войти в контору, где сидят, допустим, 10 бухгалтеров, они к 50 годам становятся совершенно одинаковыми. Носят одну и ту же одежду, одинаковые формы тела, одинаковое выражение лиц. То есть общение в течение, тесное общение в течение жизни формирует человека. И пригласив музыкантов, поэтесс, художников, они все очень разные, мне так кажется. Они другие. Очень я боюсь безликости. Состариться и стать безликой. Звездное небо очень было вчера. Мы с ней мысленно пролетали миллионы световых лет, все галактики пролетели мысленно и встретились со шлагбаумом, который в мозгу. То есть никак не укладывается то, что Вселенная бесконечна. И еще я не верю в большой взрыв. Как это так? Из ничего вдруг все.
так невозможно. Все и вдруг, и сразу. Все из ничего. Но зато я верю в параллельные миры. Я абсолютно не сомневаюсь, что здесь, вот где я сижу, какой-то другой мир находится одновременно. Просто тот мир, который мы не видим, имеет другую частоту вибраций. Поэтому мы его не можем улавливать. По-моему, это уже доказано. Как муха на экране телевизора не способна понимать, видеть движение, так и мы не можем видеть движение другого мира. В общем, о многом мы говорили, и в конце концов с ней разругались. Стали говорить о политике, о Путине. Она сказала, что Путин — это величайший из величайших политиков, и его нужно сделать правителем всего Евросоюза. Ну, в общем, мы обменялись мнением, что обе мы дуры старые. То есть она меня обозвала дурой старой, а я ее дурой старой. На этом разошлись. Лучше о политике вообще не говорить ни с кем. Вообще, в последнее время могу слушать только Дмитрия Быкова. Он мой кумир. Слушаю его и днем, и ночью. Вот. Прислал мне на краски денежку Александра Матерков. Это скульптор по дереву. Большое, Александр, вам спасибо. На следующей неделе съезжу в магазин Ордер, куплю краски Дали и буду продолжать раскрашивать заборы. Очень мне это дело понравилось. Потом просто меня не будет, а заборы в России жить будут долго. Тем более они не ржавеют. Посмотрите, пожалуйста, канал Старча. Там Александр такой натворил за последние 2 месяца. Такая толпа персонажей и рассказов Антона Павловича Чехова. Восхитительно, изумительно. Гений. Художник художника не бросит. Хотя я уже год никому не помогаю. Картины перестали покупаться. Но не нужно об этом плакать. Будет день, будут краски. Пойду нашью еще 10-2 заплаток. Первые переселенцы в Америку приехали. Одежды не было, и вот они все делали в заплатках. И мода оттуда пошла. Возрождение стиля. Тогда-то поневоле были заплатки, а сейчас белые богатые люди ходят в пиджаках, в заплатках.
Так, посмотрим, что получилось. Дождь, кажется, прошел. Лёва пришел.